Так, у нас в работе X5. Замена масла в АКПП. Вот наши поддончики. Поддон меняем, потому что у нас фильтр по заводу впаянный тут. Оно а идет вместе с поддоном. Вот так это выглядит. Сверяем, чтобы все было так, как по заводу. Магнитики стоят. Тут вот так магнитики. Тут вот так. Вот так это все выглядит. Скрывается поддон, меняется масло. Масло у нас 4,5. Ну, у нас тут пробочка есть вот для уровня, так что лишнего не нальем. Или мало. Заменили мы масляный фильтр. АКПП. Вот видно новенький. Сейчас мы меняем масло в расстатке. Вот такой вот отсос масляный. Вот так, делаем кроме вот и масло побежало потому что не сливной пробки тут только есть уровневая пробка одна пробка а тут наливается уровень также и сзади в редукторе тоже одна пробка все отсюда высасываешь сюда и заливаешь ну спереди на редукторе есть вот пробочка одна а там есть заливная а вот так мы заливаем воду в систему. И воду антифриз в систему. Вакуумируем систему, вакуумом высасываем, делаем давление. И потом под давлением запускаем антифриз. Так, свечи мы поменяли. Я показываю, там на фотографии есть. Вот свечи. Друзья, закончили мы ТО. Великое ТО на X5 40 i Вот такой у нас красавец. Поменяли мы ему тосол, поменяли. Жидкость тормозну поменяли. Поменяли ему масло в коробке. Масло в раздатке. Поддончик в коробке с фильтром свечи. Ну, фильтра понятно. Охлаждающая жидкость, масла, масла в редуктора масла с коробки то есть такое грандиозное ТО мы сделали этому кабанчику а в той из США под ключ кому интересно пощить